Ребята! Ура, ура! Вы вернулись на мой канал! Канал Нус Иван, я енот-вертолет, мы играем с вами Тома. Продолжаем зарабатывать 1 000 000 монет. И что? Ну что, поехали? Давайте сделаем небольшую пробежечку. Пробежка нам полезна. Так. Нас ждут новые приключения. Погнали. Надеюсь, ребята, мы тут с вами сейчас пробежим очень много. И даже качественно все это дело мы быстренько обработаем. Заработаем много монет. Пока все идет неплохо. И очень даже прикольно. Это было красиво. А мы бежим, бежим, бежим. И куда-нибудь мы прибежим. Упс, упс, упс. Я не долетел. Чуть-чуть. Нет. Так, ладно. Ладно, давайте посмотрим, сколько у меня уже монет. Сколько у меня монет? Так. Так. Монет. 398. Маловато монет. Сейчас мы тут небольшое отстроим наш город. Мы построили, да. Угу. Ну и все. Вот. Подождите, 16,7 миллионов монет. Ну-ка давай. Оп. Строится. Класс. Классно, ребята. Это классно. Да у меня тут монет и всяких там изумрудов, алмазов. У меня целая куча. Сейчас я быстро отредактирую этот город. Сделаем его красивым, ребята, да? Так, еще. Что он тут сделает? Ага. Убрали весь мусор. Поярче стал наш бассейн. Такой, да, классно. Сейчас мы доберемся. Ага. Вот это здание мы сейчас отремонтируем. Смотрите, какая красота стала. Класс. Такие здания все красивые. Весь город стал супер красивым. А этот злодей куда-то улетел. Классно! Столько монет, ребята, у меня с вашей помощью столько монетище. Так, наковальни добавились. Это круто. Это круто. Разные препятствия, понятненько. Понятно, да. Сейчас, но со мной ничего не может случиться, у меня все получается. Да, улетай. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, что мне тут делать? Ой. Так. Так. Клацаем, да. Мы ему сейчас попортим турбинки. Давайте, по фейсу. Не получилось, Анжелу. Ладно, не беда. Побежали дальше. Это мы не проходили, это нам не сдавали. Побежали. Так, вторая попытка. Попытка номер 2. Давай. Yes! Получилось Анжелу спасти. Классно. Ура, ребята, мы лучшие. Мы супергерои. И теперь мы играем за Анжелу. Анжела, кому нравится Анжела, пишите в комментариях. Или поставьте лайк. А лучше подпишитесь на канал и сделайте все, что я рассказал только что. То есть написать какой-нибудь положительный комментарий, поставить лайк и подписаться.
И мы, ребята, с вами будем долго-долго играть и смотреть такие прикольные мультики, как этот. Сначала бежал Том, теперь бежит Анжела. Ну, Анжела, мне кажется, она должна быть как-то получше Тома. Она должна бежать подольше и больше монет. Ой, кто это такой? Ничего себе, енот накачанный. Ничего себе. А интересно, его можно замочить? Ну-ка. Оп, оп. Можно. Так что ты накачан, но я сильнее. А я всего лишь Анжела. Я Анжела. Так. Пока все идет по плану. Все очень даже круто и отлично. И отличненько, потому что все легко и просто. Мы бежим. Пробегаем тут все. И вообще вот красиво, вообще красиво. Тут дорога такая ровная, нету ям никаких. Одни только разбросанные автобусы по дороге. И неожиданно у нас бережок нарисуется. А я должен прыгнуть. Прыгай. Небольшой был лаг, непонятно почему. Ну ладно, ничего страшного. Побежали дальше. А мы бежим. Монетки собираем, мы монетки собираем. И енотиков мы стреляем. Енотик раз, енотик два. И всех мы замочили. Мы замочили всех енотов. Енотов всех мы мочканули. Потому что, ребята, мы играем за Анжелу. Анжела у нас самая лучшая из лучших. Уху! Классно. Так. Отлично, скорость увеличивается. И теперь сейчас все, ребята, будет очень серьезно. У нас должно все получиться. Гиперскорости. Но мы лучшие, мы не сдаемся. Так, ребята, взлетаем. Так, где тут что? Не теряем. Главное не потерять дезориентацию, ребята. Монеты и еноты, наша цель. И мы бежим. А мы бежим, далеко добежим. И мы бежим. И далеко мы добежим. Оп. И недалеко мы добежали, да. Ну, такое бывает, и ничего страшного. Реклама, ребята, да. Без этого никуда. Давайте посмотрим рекламу, что нам тут рекламируют. Это лайк. Программа лайк. И вы поставьте лайк, если у вас такая программа стоит на телефоне, и вы снимаете вот такие вот интересные видео. Ну все, реклама закончилась. А наша игра продолжается. Давайте отстроим. Что у нас тут опять повреждено? Отстроим. Сейчас наш город загрузится. Ну. Так у нас тут все блистает, фейерверки. Все. Следующий. Спасти вот этого героя. Я, ребята, не помню, как его зовут. Если вы помните, напишите на комментарии, поставьте лайк. Так. Как вы помните, у нас монет хватает. Сейчас мы тут быстренько все восстановим. Восстанавливаем, и все. И классно. Эй, нет. Не подвесульки. Не подвисай, все хорошо, все отлично. Все, мы тут справляемся, отлично. У нас все получается, и постепенно красота. Это у нас такой пляж, зона отдыха, ребята. Тут мы будем с вами отдыхать. Ай-яй-яй, загорать и купаться. А я люблю купаться и загорать. На каком-нибудь супер пляже. И на яхте. Вот на этой яхте я точно буду плавать.
Да. Но она еще какая-то грустная. Давайте ее... Ну-ка еще. Еще у нас алмазов целая куча. Немерено у нас алмазов. Сейчас мы все восстановим. Не знаю, как вам, но мне не терпится посмотреть на всю эту красоту. Давайте, давайте, чистите, чистите, все восстанавливается. Восстановим мы тут все. Классно. Молодцы, молодцы. Наш Том и Анжела, они молодчаги. Все, процесс идет. Процесс идет, восстанавливаемся мы потихоньку, потихоньку, ребята, но мы восстанавливаемся. Осталось совсем чуть-чуть, потерпите. И мне самому интересно, сейчас посмотрим. Яхта уже красавица. Пляжик там тоже есть у нас. Сейчас у нас все будет, еще алмазиков потратим. Давайте этих енотов оттуда выкидывайте, подальше их отсюда. Захватили наш город. Последний штришок. И что? Класс. Качка мы удалили. Классно. И все, ребята, осталось совсем чуть-чуть. Вот тут мы сейчас уберемся. Енот там нам что-то поливает, жжет. Но мы сейчас потушим пожар. И будет красотище. Последний штрих, ребята. Все. Это красота. Это полное изгнание енотов с нашего города. И я рад. А вы, ребята, рады? Я рад. Это стоит того, чтобы поставить лайк и подписаться на канал и смотреть все следующие серии. Ребята, вот мы и убрались в этом городе, почистили его от енотов. На этом наша серия заканчивается, и мы будем смотреть с вами потом следующую, поэтому подпишитесь на канал, поставьте лайк. Мне очень будет приятно. И до новых встреч. Пока-пока.